Всем привет! Сегодня у нас замок в ремонте Свита V639. С ним не было связи, компьютер не соединялся. Заменен процессор. Наш тестовый многоразовый ключ. Подключу защелку сейчас. Сделаю ключ. Проверю, как все работает. Пишем ключ. Ключи у нас посчитаны. Проверяем. Все. Проверяем. Даем питание. Защелка сработала. Все работает. Замок работает.